Дорогие зрители, здравствуйте! Меня зовут Саша, на этом канале делюсь вкусными рецептами без сахара. Сегодня покажу, как приготовить один из моих любимых десертов – пряный морковный торт. Получится незабываемо вкусно, морковка чувствоваться не будет, но придаст торту сочность и познакомит многих с новым емким вкусом. В зависимости от ваших потребностей этот торт можно сделать более диетическим и менее жирным, или же наоборот, более низкоуглеводным и жирным, ближе к кето или LCHF варианту. Выбор, как обычно, за вами. Давайте начинать. Начнем мы с приготовления пряного, очень вкусного, воздушного морковного бисквита. Сразу же поставим духовку разогреваться до 175 градусов Цельсия. Ну и начну с самого своего нелюбимого. Натираю морковь на средней терке. На тортик нам понадобится буквально 180-200 грамм морковной мякоти. И чтобы никто даже на вид не понял, что торт морковный, можно еще перемолоть морковку вот до такого еще более мелкого состояния. Объединяю муку с разрыхлителем. В качестве муки у меня обычно смесь овсяной и миндальной или просто миндальная в чистом виде. По количеству рекомендую от 80 до 110 грамм. С большим или меньшим количеством муки и с другой мукой я этот торт не делала. А если будете делать с какой-либо другой мукой или добавите меньше 80 грамм, делитесь в комментариях, буду рада любой обратной связи. В свою очередь, если я в следующий раз попробую сделать этот торт с меньшим количеством муки, то есть меньше, чем 80 грамм, и у меня все получится, я обязательно укажу это в описании. Добавляю специи и пряности по вкусу. У меня обычно 1-2 чайных ложек корицы и по пол или по 1/3 чайной ложки мускатного ореха и имбиря. Будьте аккуратны, количество пряностей может повлиять не только на цвет, но и на резкость вкуса. Перемешиваем до однородности. Сюда же по желанию можно добавить любые мелко порубленные кусочки орехов, цукатов или сухофруктов. Для того, чтобы рецепт получился именно таким, каким я его задумала, нам нужно взбить белки. Для этого аккуратно отделяем белки от желтков. Для легкости взбивания добавим к белкам щепотку соли. И всыпаем смесь подсластителей. Подробную информацию по своему подсластителю всегда указываю в описании под роликом. Взбиваем на средней скорости, постепенно увеличивая обороты. Напоминаю, что миска и венчик должны быть сухими, обезжиренными, то есть на них не должно попасть частичек жира. Либо их должно быть настолько ничтожно мало, чтобы это не помешало взбитию белков до устойчивых пиков. Взбиваем несколько минут до появления вот таких устойчивых пиков. Чтобы узнать, достаточно ли взбиты белки, переверните свою миску. Если масса остается на своем месте и не скользит по стенкам, значит готово. Теперь взбиваем желтки с жидким маслом. Можно прям вот этим венчиком после белков и сразу на высокой скорости. Взбиваем до вот такого небольшого побеления. Затем добавляем желтки к белкам и аккуратно перемешиваем массу. Лучше делать это силиконовой лопаткой, она не повреждает воздушную структуру белка и идеально собирает остатки со стенок. Также, чтобы не нарушить структуру белка, мешать нужно всегда в одном направлении, снизу вверх. Затем небольшими порциями в 2-3 подхода просеиваем к массе сухую смесь. Теперь подмешиваем морковь. Каждую добавленную порцию муки или морковки перемешиваем до однородности, также аккуратно и в одном направлении снизу вверх. Но вместе с тем не затягиваем процесс. Чем быстрее мы подготовим тесто к выпечке, тем воздушнее и вкуснее получится бисквит. В итоге получается вот такое воздушное тесто. Застелила противень тефлоновым ковриком. Бисквит, в принципе, можно выпечь сразу в одной форме. В таком случае у меня все пропекается, но бывает бисквит получается не всегда одинаково ровный по всей своей высоте. Поэтому для идеального результата я все-таки рекомендую выпекать тесто в 2-3
трех равных формах. У меня формой выступает металлическое кольцо диаметром 16 см. Обычно, когда тесто не жидкое, я ставлю форму прямо на тефлоновый коврик и не оборачиваю дно формы фольгой. То есть дном формы у меня будет тефлоновый коврик, и тесто между кольцом и ковриком, если и просочится, то совсем минимально. По традиции напоминаю, что если не уверены в качестве своего покрытия, подстрахуйтесь и смажьте дно маслом. И отправляем в разогретую до 175 градусов Цельсия духовку. Выпекаем до готовности. В среднем около 30 минут, если разделили тесто по двум формам, и около часа, если выпекаете в одной форме. В процессе проверяйте готовность зубочисткой. У меня прошло 55 минут. Достаю бисквит из духовки и даю ему остыть. При выпечке бисквита в кольце без дна остужать его лучше на решетке, для того, чтобы внизу не образовывалась влага. Бисквит остыл. Аккуратно прохожусь по стенкам формы и достаю бисквит. Он вышел вот таким мягким и воздушным. Смотрите, вот так выглядит бисквит на 110 граммах миндальной муки. А вот так на 50 граммах овсяной и на 30 граммах миндальной муки. Перед нарезкой бисквита на коржи рекомендую упаковать бисквит в пищевую пленку, либо в пакет, и выдержать его в холодильнике хотя бы часа 3-4, чтобы он уплотнился и не развалился при нарезке. Кстати, если вы будете выпекать бисквиты в 3 или 2 формах и не будете эти бисквиты разрезать, то можно будет сразу после остывания приступать к сборке торта и не выдерживать бисквиты в холодильнике. Я выдержала бисквит в холодильнике целую ночь и делю его на 3 по возможности равных коржа. Также этот торт можно сделать из 2 или 4 коржей. Мне нравится из 3. Теперь приготовим прослойку. Это по желанию. Вы можете сделать любую ягодную, фруктовую прослойку на свой вкус. Этот торт мне нравится с цитрусовой прослойкой, с мандарином, апельсином или же грейпфрутом. У меня сегодня будет апельсин. С апельсинов также снимаю немного цедры, добавлю ее в прослойку для более яркого, такого фактурного вкуса. Апельсин очищаем от кожуры, пленок и косточек. Должна остаться только вот такая мякоть. Пробиваем ее блендером до однородности. У меня получилось 150 грамм апельсиновой массы. Сразу же подготовьте форму для прослойки. У меня кольцо диаметром 14 сантиметров. Здесь я уже огибаю его фольгой. Кстати, когда у меня не было такой формы, я тщательно огибала обычный ковшик нужного диаметра плотной фольгой. И когда получалась ровная форма, доставала ковш из фольги и использовала такую заготовку вместо кольца. Заливаю желатин питьевой водой. Я использую быстрорастворимый желатин, который не требует предварительного замачивания. Если у вас обычный желатин, оставьте его в воде до набухания. Теперь нам нужно нагреть желатин до растворения гранул. Это можно сделать на плите, на водяной бане или же импульсами секунд по 5-10 в микроволновой печи. В любом случае не забывайте перемешивать массу, не доводить ее до кипения, требуется просто растворить желатин до вот такого однородного состояния. Вливаем желатин в готовой апельсиновой массе. Напоминаю, что все ингредиенты при работе с желатином должны быть комнатной температуры. Добавляем сюда цедру по желанию. Цедра всегда должна быть свежеприготовленная, то есть не сухая. Также на этом этапе рекомендую попробовать и при необходимости ввести подсластитель по вкусу. Мне сегодня хочется оставить так, поэтому я сластить не буду. Если торт у вас может задержаться больше 3 дней, тогда мякоть лучше предварительно довести до кипения и уже потом объединить с желатиновой массой. Заливаем массу в заранее подготовленную форму и не забывайте перед этим поставить форму на какую-нибудь досточку. Ждем, когда масса остынет до комнатной температуры и отправляем в холодильник до полной стабилизации. Чтобы ускорить процесс, можно сделать это и через морозильную камеру. Главное, поглядывайте, чтобы она в морозилке не передержалась. Когда масса полностью застынет, аккуратно извлекаем ее из формы. Теперь приготовим крем. Я покажу 2 варианта на выбор. Если вас не устраивают предложенные варианты, вы всегда можете сделать крем из своих любимых продуктов и по проверенным пропорциям. Сразу вас предупрежу, что количество крема можно уменьшить, но лично мне нравится, когда крема много. Первый вариант крема будет более быстрым и низкокалорийным.
Объединяем крем-чиз или рикотту с мягким творогом. В этом ролике я использую крем-чиз. Пропорции в данном варианте я выберу 1 к 1. Вы можете поменять пропорции и сделать крем под себя, например, более жидким. Смотрите сами. По желанию добавляем ваниль или ванилин по вкусу. В качестве подсластителя всыпаю 40 грамм пудры эритритола и сразу же вмешиваю ее, чтобы при использовании миксера пудра не сыпалась в разные стороны из миски. В процессе обязательно пробуйте. Разный творожный сыр может быть в разной степени кислый. У меня обычно 40-50 грамм пудры эритритола, потом довожу до нужной степени сладости уже фитпарадом или каким-нибудь другим подсластителем. Взбиваем до однородности. В итоге получился вот такой вкусный, густой и шикарный крем. Второй крем будет более жирным, очень вкусным и особенно понравится тем, кто придерживается кето-питания или не придерживается строгих диет. Например, для гостей можно сделать такой крем, и им точно будет вкусно. Взбиваю охлажденные сливки с пудрой эритритола. Примерно до вот такой устойчивости и воздушности. Объединяем сливки с крем-чизом. Подсластителем и ванилью или ванилином. В процессе обязательно пробуйте. Разный творожный сыр может быть в разной степени кислый. У меня обычно 40-50 грамм пудры эритритола уходит в сливки, потом довожу крем до нужной степени сладости уже фитпарадом или каким-нибудь другим подсластителем. Объединяем крем до однородности. При необходимости воспользуйтесь миксером. И еще, если планируете покрывать кремом весь торт, рекомендую дополнительно вымешать крем лопаткой, чтобы убрать пузыри. Теперь приступаем к сборке торта. Отсаживаю немного крема на подложку или тарелку и фиксирую на нем первый корж. Оборачиваю ацетатной пленкой и фиксирую кольцом. Высота моего кольца 10 см, диаметр кольца, соответственно, по диаметру коржей 16 см. Ацетатная пленка поможет собрать максимально ровный торт и не дает растечься даже жидкому крему. Затем отсаживаю на корж крем и разравниваю. У меня сейчас уходит много крема, около 150 грамм. Вы можете использовать меньшее количество крема. Минимальное количество мне видится в пропорциях около 70-100 грамм на 1 корж. Сверху крема аккуратно посередине выкладываю апельсиновую прослойку. Прослойку, конечно, можно выложить на любой из коржей. Я пробовала по-разному, и мне больше всего понравилось на нижней. И запечатываю прослойку еще слоем крема в районе 150 грамм. Разравниваю. Сверху укладываю второй корж, хорошенько приминаю, снова слой крема грамм 150. Также поступаю со всеми оставшимися коржами. Верхушку тоже запечатываю слоем крема в районе 150 грамм. Этот морковный бисквит сам по себе достаточно влажный, поэтому дополнительно пропитку я не использую. Накрываю торт пищевой пленкой и отправляю в холодильник для стабилизации на 4-8 часов. У меня прошло 8 часов. Достаю торт из холодильника. Освобождаю его от кольца и пищевой пленки. Покрываю бока оставшимся кремом, по возможности разравниваю. По желанию можно покрыть полностью торт кремом. Можно оставить его примерно вот таким более голеньким. И, на мой взгляд, и так красиво получается. Украшаем торт, как нам хочется и можется. Я приготовила украшение в виде вот таких осколков из изомальта. Мне нравится, красиво, оригинально, правда недолговечно. Разрезаем торт. Нежно-нежно идет.
Смотрите, вот так выглядит в разрезе торт с овсяным миндальным бисквитом и на творожном креме с добавлением крем-чиза и мягкого творога. Тут, видите, у меня еще прослойка апельсиновая сверху попала. А вот так выглядит торт с миндальными коржами и на сливочно-творожном креме. Оба варианта необыкновенно вкусные. Но так уж мы устроены, что чем жирнее торт, тем нам вкуснее. Поэтому вариант на сливочном творожном креме кажется все же более вкусным. Коржи нежные и влажные. Цитрусовая прослойка создает яркий акцент и прекрасно контрастирует с творожным кремом и пряными коржами. Очень рекомендую вам приготовить этот торт. Сама его очень люблю и вам, конечно же, рекомендую. Напоминаю, что всегда рада любой обратной связи, особенно после приготовления. Ваши комментарии помогают мне понять, что вам интересно, и дают мотивацию хоть изредка, но выпускать ролики дальше. Желаю всем приятного чаепития, мира, здоровья и добра. До новых вкусных рецептов!